Мексиканский мачо я! Острый перец ем, друзья! Ты крутой, тут спора нет! Будет вам и мой ответ! Перца много натрусил и спагетти проглотил! Что за странный поворот? Во рту очень сильно жжет! Чтоб пожар твой потушить, морожку нужно приложить! Как же это так бывает? Что внутри меня пылает? Мой желудок там печет и на помощь он зовет! Воду ты сейчас не пей, будет жечь внутри сильней. Молоко помочь тут сможет, лишь оно теперь поможет. Ой, быстрее мне помогите, молоком вы угостите. Как же хорошо вдруг стало, сразу мне тут полегчало. Двери шаттла открываю, в новый мир я выбегаю. Дунул светик на меня, в монстра превратился я. Стой, ушастый, это я, помоги, спаси меня. Загрустил, ребята, вот. Местный житель тут идет. Эй, любезный, помоги, меня в львенка ты верни. Я в козырь тебя сажаю и к цветочкам поднимаю. Космопчелы тут летают, космомед домой таскают. Я к пчеле на спину сел, быстро с нею полетел. Пчела что-то разозлилась, вверх и вниз со мной носилась. Вход подземный залетали, головою вниз летали. По пещере я летал, мед ладошкой я набрал. Не работает твой план, я квадратным монстром стал. Не хочу я монстром быть, хочу львенком дальше жить. Если мед не помогает, желтый пусть в тебя чихает. Да, свершилось, получилось, в львенка тело превратилось. Все, пока, я полетел, цветы нюхать расхотел. Шар зеленый запускаю, кегли все почти сбиваю. Синий шар я запустил, две я кегли только сбил. Вот кто сбить все кегли сможет, шар с пульта мне тут поможет. Шар с пульта я запускаю, ним по ходу управляю. Повтори, коль хватит сил, кегли все мой шарик сбил. Так нечестно, пульт отдай. Пультик мой, не забирай. Пульт упал и развалился. Мяч вскочил и оживился. Кегли он в себя собрал. Монстра кегли он вдруг стал. Эй, малявки-шмакодявки, не играйте со мной в прятки. Глупый орк хотел подраться, будет на крючке болтаться. Вот и ты не убежал, тебя в угол я загнал. Я от страха не бегу. Орк, держись, ща помогу. Точно шар я запускаю, монстра кеглю разрушаю. В шестерню монстр превратился, на меня он покатился. Все, тебе не убежать. Буду монстра я сбивать. Траекторию считаю, шар прицельно запускаю. Точно в цель шар покатился, монстр на части развалился. Вместе монстра победили, его в ящике закрыли. Выдержал немало гроз, баржу я конфет привез. Вдруг акула подплыла, есть конфеты начала. Вот дыру я устранил, лапку к борту привинтил. Акулу надо отгонять, ой, надо же ее спасать. С моря рыбу поднимаю, на тележку опускаю. На машине быстро мчим, к стоматологу летим. Перед нами орк сидит, зубик у него болит. Я рентген сейчас включу, зуб детально изучу. Не бывало, щетка тут, зуб бактерии грызут. Пасты много надавили, кариес мы полечили. Доктор, помогите! Ну, конечно, полечу. Вот, рентген сейчас включу. Только нужно швабру взять, чтоб ей зубы очищать. По зубам я щеткой мел и вдруг банку тут нашел. Как удачно прогулялся!
Даже якорь тут валялся. Вот спасибо, Айболит. Зуб мой больше не болит. Дивно бабочки порхают. Звери добрые гуляют. Тихо, мирно все гуляли. Черви вдруг тут набежали. Черви в облаках шныряют. Всех животных обижают. Чтоб не съели все вокруг, надо действовать, мой друг. Будем с птичкой узнавать. Черви к нам куда спешат? С огорода выбегают и по стеблю вверх взбегают. Твердая кора попалась, об нее пила сломалась. Экскаватор не помог, трактор вытянуть не смог. Я на тыкву посмотрел, в голове вдруг план созрел. Дыры в тыквах прорезаю, в облака их поднимаю. Я страшилки все поднял и на листья посажал. Червяки все испугались, от ствола все разбежались. Цыпа свой придумал план, рюкзаки дал червякам. Черви фрукты увидали и толпою к ним помчали. Вот так просто чудеса! Вдруг раскрылись небеса! Червяки же не разбились! В парашютах приземлились! На земле теперь гуляйте! В облака не прибегайте! День рыбалки не задался! Мостик на дыбы поднялся! Вспенилась вода, и вот вынырнул тут кашалот! Плачет он, вовсю трубит! У него живот болит. В бассейн кит не поместился. Грузовик мой развалился. Кит с прицепом вдруг свалился. В море снова очутился. Кашалота не поднять. Надо мне врача позвать. Доктор быстро к нам примчал. Маленький рентген достал. Ничего не понимаю. Слишком мало просвещаю. Доктор, доктор, а быть может, тот корабль нам поможет? Угу. Кашалот к нему поплыл, между корпусов он всплыл. Кита доктор просветил, кит кого-то проглотил. Доктор в рот к нему зашел, он внутри кита пошел. Трос внутри там привязали, на буксир с акулой взяли. Раз, два, три, четыре, взяли. Дружно катер мы достали. Папа счастлив, рад и кит. Живот больше не болит. Кашалот, плыви, гуляй. Корабли ты не глотай. От почек и сердечка дарю тебе колечко. Лишь колечко засияло, его гусеница сожрала. Буду я тебя пилить, чтоб кольцо свое добыть. Это наглое лицо слопало мое кольцо! Подожди ее пилить! Знаю, как кольцо добыть! Доктор, доктор, помогите! Наше вы кольцо верните! Вот рентген сейчас включу, я обжорку просвечу. Воду вы нам подавайте, в рот ей много заливайте! А больше, доктор, не могу! В туалет я побегу! Радуйтесь, кольцо достало! Фу, обжора навоняло! Вот водичка грязь смывает, и колечко вновь сияет. Скользким от воды колечко стало, с рук в окно вдруг ускакало. Как же его отыскать? Сейчас бочка разольется, кольцо в бутылках не найдется. Колу на пол выливаю, проверять не успеваю. Хватит, орк, тебе страдать. Будем колу просвещать. Друг, тебя благодарю. А тебе кольцо дарю. Супер. Орк-малыш не растерялся. На конвейер он забрался. Круто прыгал, веселился. Лопнул мяч, и я свалился. Рогом мячик жук пробил, его конфеткой угостил. А конфетки непростые, жука мигом превратили. На жуке верхом катился, на пути портал открылся. Тормоз жук включить успел, я же внутрь полетел.
одаренным я каким-то стал. Я в раскраски мир попал. Друг, привет! А как тебя звать? Как нам краску ту достать? Уголки сейчас возьмем, лестничку вот соберем. По ступенькам я взбегаю, краски с облачка снимаю. Крашу землю, небеса, прям цветные чудеса. И тебя раскрашу, друг, стало все цветным вокруг. Я до края дошагал, из рисунка убежал. Орк, дружище, помоги! Краски мне ты подари! Орк мне краски добавлял! Львом я радужным вмиг стал! Звездолет мой с пути сбился! В астероид забурился! Почву глубоко нырнул, в лаве взял и утонул! Двери как грибы растут! И куда они ведут? Чтобы двери мне открыть, надо пазл в ней сложить! Ура! Черепаха получилась! Дверь сама вдруг отворилась! По тоннелю я шагаю. Упс, на что-то наступаю. Тут в проход цилиндр свалился. Он за мной катком пустился. Изловчиться я успел. Внутрь цилиндра залетел. Пропасть. Кнопка. Вот задача. Будет ли со мной удача? Если, братцы, с ритма сбиться, можно в пропасть провалиться. Испытание прошел. В комнате кристалл нашел. Стал кристаллом любоваться, пол вдруг начал подниматься. Мой кристалл, он засветился. Робот взял и оживился.